Вот и все, братцы. Прощаемся. Прощай. Простите, если что. Не тяни. Вертаемся. Сам сдохнет. И то правда. Пошли. Прими. Побегать, побегать до колет. Или волки сожрут. Охотники ли? Чё ли? Соловей, кукушка, уговаривал. Эх, снежка. Товарищ комиссар, а он чё, утоп? Или чё? Или чё? Так а нам теперь чё? Похороните по-людски, дуроплясы. Кто тебя за язык-то тянул? По-людски. Полезай теперь чё за ним. А я чё? Тутака обождём. Когда уже дядька вернётся? Хорошо. Господи, вот. Спаси и помилуй. Выпьешь молочко, тогда и придет. Вон, с карточки на тебя зыркает и сердится, что ты такая ягоза непослушная. Деду совсем не помогаешь.
и ничего не сердится. Я у Бога все время за дядьку молюсь, чтоб с войны пришел. И у Богородицы, за мамку на небе, и за братишку Гришку, который с горячки помер, и за Зосеньку, сестрицу-покойницу. Вот, они на облачке сидят и плачут, как а ты, булавница. По клюкву. По клюкву. По клюкву. Пиши ее теперь под снегом, клюкву. Но кабы не она, вот, прошлую-то зиму. Клюковкой-то этой, боженька, тебя не даром от горячки спас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Хочет Спаситель, чтоб ты отца родного дождалась. Ну что, дядя, сына родного не признал? Петро, так это ведь похоронка же 2 года! Меня похоронили, а я не помру. Да, да, да. Ну, ну, давай, давай, обнимемся. А, погоди, сын. Сейчас подсоблю. Ай-яй-яй. Суху тебе. Сейчас. Ай-яй-яй. Погоди, погоди. Где-то здесь была. Вот, я тебе одежу справлю. Ты чего будешь, хозяюшка? Ивана Семя. Тебя когда призвали, ее еще в зыбке пестовали. Держи. Ха-ха-ха-ха! Где штаны-то потерял? Георгиевский кавалер! А он, дяденька, покойник? Да что ты болтаешь-то, дрятиголовая? Живой пощупай, Петр. Дядя Петя, а тебя как величают? А по что тебя похоронили тогда давно? Вот я газа. Перепутались, видно, на фронтах. Ой, ноги. Сейчас держи валенки. Одевай. Грейся. Ох ты, Господи. Дай я тебя обниму хотя бы, сын. Вот. Тять, ты это, тулуп мне дай, еды, сухари в дорогу и ружье с патронами. В нашем роду дезертиров не было. Дезертиров? Живешь тут на краю. Хорошо тебе, а я 3 года. Под газами. Ранение. Плен. Сбегли мы. Госпиталь, дядя. Петроград, а там революция. Кричат власть народная, а сами хуже немчуры. Черти краснопузы. Как будто их кто с цепи спустил. А ты говоришь, дезертир. Садом с Гоморой пофигился. Подбегают клыщи с бантами. Ты, говорит, ружье офицерское. Погоны сорвали. Георгиевский крест в грязь. Не мог царь такой срам допустить! Не мог! Да нет, царя. Расход. Врешь. Пущай дитё выйдет, я тебе шепну, что не для её ушей. Палаш, иди, дядя, в чулане сухарей собери. Ну? А вдруг в чулане черти краснопузые караулят? А я тебя в обиду не дам. Деда! Здорово живем, хозяева. Как же, а? И Ванька. Ванька. А? Ванька. Ну чё ты? Испугалась? Ягодка моя. Малинка. Ну? Иди, обними тятьку. Это что деется, а?
был один, как перст, а тепереча все сыны разом. О, Господи, Бог Иисусе Христе, спаси и сохрани. Ну, сынки, ради такого дела попируем. Ты, Ванька, насовсем, а ли дозорить? А? Насовсем, тетя. Слава Богу, Петро, а ты погоди, нельзя с наскоку-то. Вертиголовая, иди, иди, помогай, помогай, успеешь еще насмотреться. Ну, за мной, бегом, бегом, ножками, ножками, топ-топ. Деда, я молоко попила, тетка и пришел. Вот волни. Твои звезды на спинах моим вырезали. Я поленницы мертвяков после ваших разгребал. Аккуратно складывайте. Был бы на моем месте, к стенке бы меня не поставил? Поставил бы. Брусничка. Аккуратно, квасок. Ух, и крепкий, зараза. Будто вас дожидался. Ну, чё стоим? Петька, садись. Ванька, садись, садись. Ешьте. Пейте, я сейчас. Тять, а Бог все видит? Чего молчишь, дитё спрашивает? А мне дядя сказал, что… А дядя, я смотрю, уже успел много набрехать. Ой, боюсь я тятя, ой, боюсь. Кого боишься? Вертиголовая. Так чертей! Чертей краснопузых и боюсь! Нет никаких чертей. Выдумка это. Опиум для народа. Чего говоришь? Для народа? Опиум. Ты чего вырядился? А так. За царя. Колючка. За царя. Ну давай, большевик, расскажи, как вы царя кокнули. Он же с детства хитрожопый был, да, тять? Вот в краснопузы и подался. С младенчества за сладкими пирогами охотился. Пирог оторвет, сыр от сельского рнет, а тесто на место поставит. А дядя Петя за пирогами не охотился. Мамка с тядькой робить уходит, а он меня веревкой вон к этой печке привязывает, а сам с дружками беситься бегает. А я сидит целый день с говном своим, играй. Пес соседский, помнишь, грыз меня. Так он, старшой брат, первый на дерево полез. Да лучше бы он тогда тебя порвал, сейчас бы не воняло. Чтоб с бараны не упал! А меня! Меня не привязывали! Да тебя мамка к стенке привязывала! Думаешь, стенки поставил? Ты парки обмочу! А ты не обмочил! Как заяц по лесу саргачишь! Подки задрав! Покуда я хозяин, пошли оба вон из избы. Это как же надо согрешить,
чтобы семя мое друг дружку губило. Вон это вы! Оба! Соловей кукушку уговаривал, заодно душа болить. На чё ж мы робили, горбатились, отец мой, дед, чтобы род наш закончился? Чё ж вы творите? Полетим, кукушка, в дальние края. Там совьем, кукушка, себе гнездышко. Когда я избу отдельно от тядьки надумал ставить, больно мамку ихнюю бабка изводила. Взял малых, да на неделю кедровать уехали. Комары, мошка лютая, они терпят. Как шишочки сидят чумазые, терпят, стараются. Выведем, кукушка, два детеныша. Тебе, кукушонка, мне соловья. Тебе, кукушонок, будет куковать, а мне соловейка будет подпевать. Днем шишки собираем, ночью шелушим их. Ребята робят, стараются, и такого мне их жалко стало. Ночью лежит на ветках под тлупами. Луна только и освещает. Смотрю на деток, а сам думаю, не зазря жизнь живу. Вот ведь какое богатство! Помощники! Тебе, кукушонок, будет куковать, а мне, соловейка, будет распевать. Шишек кедровых два пуда нашелушили, продали, избу поставили, вот эту избу, вашим трудом! Деда, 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 дедушка, не плачь. Хорошо. Деда, не выгоняй их. Хорошо, хорошо, хорошо. Так куда я их? А я помню, как мы ходили в лес, шишки собирать. Да где тебе? Заблудились. Я
Я думал, волки порвут. Ревел. А ты меня на руки. А ты первый тогда услышал, как нас папка разоряется. Ночью по болоту пойдешь, по зимовке. Там наших нет. Ты это, за пса прости. Если ваш переможет, маленькую мы сберегим. Сберегу, если переможет. Не шали, отшалился. О как! Офицер освободительной армии с комиссаром обнимается. Здорово, Игнат! Стоять! Это ж брат мой. Не слепой. Я ж свой, Игнат! 15 годков ему было. 15. Ты его ростил? В люльке пестовал? Какой он контра? Игнат. Свой, говоришь? Тогда пали! Да ты чё, это брат! А ежели по-другому было, то мы с него кожу живьем содрали. У мужиков к нему должков накопилось. Пали! Они дома тут всех. В избу! Шали, дед. Братка. Ну, у родного дома лучше оно уж так, а? Мальчишка, девчонку шел обманывать. Мальчишка, девчонку шел обманывать. Малинку мы сберегим. Там Казань, город славный, на горе стоит. Казань, город славный, на горе стоит. Пали, говорю тебе! Лихие нынче времена, старик. Лихие. Деда, мне страшно. Пали, говорю! Там речушка Казанка медом пролилась. Да не могу я! Пали! Иначе они тут всех. Вспомни, как я в тебя стрелял. Братцы! А я бы и сейчас стрельнул! Петь, мы ж с тобой враги. На 100 веков вперед враги. Стреляй! Стреляй! Твою мать! И шручиёчек с ключевой водой. Сбери.
пишу ручеёчек с ключем. Да не могу я! Кончай твою богату с умами! Деда, деда, что с тобой? Деда, деда, вставай! Вставай же, деда, вставай! Речушка Казанка с медом протекла. Речушка Казанка с медом протекла. Еще ручеечек сладкою водой, еще ручеечек сладкою водой. Врешь ты, врешь, парнишка, врешь, обманываешь. Врешь ты, врешь, парнишка, врешь, обманываешь. Казань город скучный под горой стоит. Казань город скучный под горой стоит. Речушка Казанка скроет.